Я безумно боялась перелетов. То есть я безумно хотела куда-то летать, я хотела переехать срочно. Оль, ну, я так уже больше не могу, что мне делать? Что все, я уже не боюсь. Я просто кайфую от этого. Ты такой сверху смотришь на город. И тот отдых, который был до этого, он был отравлен тем, что я все время думала, что мне еще лететь обратно. Какой ужас, мне еще обратно лететь. Потому что это дикий был стресс. Путешествие – это приключение. Поездом ты прованиваешься, ты такой приезжаешь уставший. Вот. А самолетом сколько тут? 2 часа, фигня вообще. Пришла в эту стратегию, что это не страшно. Крам ходила перед самым вылетом. Что типа, что будет, то будет.